Когда Россия нападет на Германию, мирный саммит стартует в Швейцарии и облава на российскую нефть. Обо всем этом расскажу подробнее. В эфире «Нефта» самые важные и интересные новости. Россия не планировала штурмовать Київ. Какой на это получил Путин ответ? Тут немає ніяких можливостей знайти десь компроміс. Война на Тайване может вспыхнуть даже случайно из-за растущего напряжения. Соединенные Штаты глубоко заинтересованы в том, чтобы в проливах и в регионе, в целом в регионе, был мир и стабильность. Саммит мира, встречи в Рамштайне и другие дипломатические встречи. Многое, что происходит на Рамштайне уже сейчас, идет таким обычным бюрократическим путем, что является очень хорошо. Спасибо, что смотрите, спасибо, что доверяете. Не забывайте ставить лайки, оставлять комментарии и подписываться на канал. Все это очень важно, так же, как кнопочку «Супер». Спасибо. Поехали. Министр обороны Германии говорит, что Россия сможет напасть на его страну через 5 лет. Говорит, ситуация с угрозами сильно изменилась по сравнению с тем, что было несколько лет назад. И исходя из этих угроз, Борис Писториус предлагает ввести 6-месячную воинскую службу. Мы должны исходить из того, что в 2029 году Россия сможет напасть на одну из стран НАТО, поэтому мы должны восстановить потенциал сдерживания в плане личного состава. Также министр планирует набрать до 200 тысяч резервистов в армию и изменить подход к воинской обязанности у женщин. Обязательной службы в армии в Германии нет уже 13 лет. 2029 год – не первый прогноз начала российского нападения, в том числе от Бориса Писториуса. Полгода назад, в декабре 2023-го, он уже давал России 5-8 лет для того, чтобы нарастить мощности. Также из разных источников звучали прогнозы про 2025 и 2027 годы. Мы поговорили о том, почему меняются сроки и как понять, к чему на самом деле готовится Европа, с украинским политтехнологом и управляющим партнером национальной антикризисной группы Тарасом Загородним. Говорит о самоуспокоении и сказка, которая продолжает себя тешить некоторые европейские политики. Россия готова к нападению на одну из стран НАТО уже сейчас, в данный момент. Это 4 главные точки. Это Эстония, Латвия, Литва и Швеция, остров Готланд. У России уже обстрелянная армия. У них новые технологии есть, которые не всегда есть у стран НАТО. Им не нужно нападение в классическом виде, как думают, наверное, какие-то там европейские политики. Им достаточно захватить, например, там Нарву, предположим, да, в Эстонии, для того, чтобы показать неспособность Соединенных Штатов Америки защищать страны НАТО и вообще европейских стран. В этом активно, я уверен, помогает России Китай. Более того, я подозреваю, что Китай требует от России атаки на страны НАТО для того, чтобы показать, чтобы Россия показала результаты. Что в обмен на получение ресурсов, которые требует Россия от Китая, покажи, что ты рвешь все отношения с Западом. Россия не планировала штурмовать Киев, говорит Путин. Да, подошли, да, были разные предложения, но все это принуждение к миру. Были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий. Но никакого политического решения о штурме 3-миллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, не было. По сути, это было не что иное, как операция по принуждению украинского режима к миру. Войска там были для того, чтобы подтолкнуть украинскую сторону к переговорам, попытаться найти приемлемые решения и тем самым прекратить войну, развязанную Киевом против Донбасса еще в 2014 году. Интересный формат – начать войну, чтобы принуждать к миру. В офисе украинского президента ответили на все предложения Путина. Все, що пропонує Росія, продовжує пропонувати, це звучало з першого дня повномасштабного вторгнення, це програш України. Тут немає ніяких можливостей знайти десь компроміс. Тем временем стартует саммит мира в Швейцарии, событие, к которому давно и долго готовились в Украине. Накануне Владимир Зеленский встретился с Папой Римским, провел ряд встреч. Будем держать вас в курсе того, как проходит этот саммит. Напомню, он продлится 2 дня, и представителей России на нем не будет.
Это попытка Киева собрать на высоком уровне представителей глав государств, чтобы подтвердить поддержку Украины, но и как бы собрать импульс для прекращения этой войны, а также посчитать друзей, чтобы увидеть, где на протяжении 2 лет войны Украина способна расширить коалицию для своего видения прекращения этой войны и обеспечения мира за пределами трансатлантического сообщества. И на этом мирном саммите, похоже, только 3 пункта из этих 10 пунктов мирного предложения Зеленского, похоже, получат глобальное большинство. И это, собственно, ядерная безопасность и безопасность, то есть свобода судоходства, продовольственная безопасность и гуманитарные вопросы, в частности, возвращение депортированных украинских детей. Кроме того, в течение уходящей недели прошли еще несколько встреч, скорее всего, которые предваряли саммит в Швейцарии, который перекрыл собой даже встречу в Рамштайне на американской авиабазе в Германии, на которой прозвучало несколько важных заявлений и на котором разрабатывали план по улучшению украинского ПВО. Рамштайн на начальном он уже отыграл свое, на начальном этапе он уже там что-то обсуждалось и так далее, но многое уже превратилось в рутину, и многое, что происходит на Рамштайне, уже сейчас идет таким обычным бюрократическим путем, что является очень хорошо. А так пока он как площадка, конечно, остается. Спасатели в Киевской области более 3 суток тушат пожар на промышленном объекте. Пожар возник после российского обстрела. По состоянию на утро 14 июня ликвидация еще продолжается. Возгорание ликвидировано, распространения огня нет. Спасатели работают на охлаждение. Для тушения задействованы 76 единиц техники и 232 пожарных. Облава на российскую нефть. Польша будет помогать союзникам выявлять танкеры теневого российского флота в Балтийском море. Об этом пишет Министерство иностранных дел страны. Говорят, что количество кораблей оценивается в несколько сотен, но установить удалось пока только несколько. В ходе заседания Совета стран Балтийского моря министр Радослав Сикорский задекларировал помощь Польше в идентификации кораблей типа «Теневой флот», транспортирующих российскую продукцию, в основном нефть, пытаясь обходить наложенные санкции. Британский министр иностранных дел пошел еще дальше и предложил отслеживать такой флот по всему миру. Мы покажем Путину, что мы полностью поддерживаем Украину. Мы будем охотиться за деньгами, за нефтью. Мы оставим газ, мы оставим корабли. Мы сделаем все возможное, чтобы остановить российскую военную машину и показать Путину бессмысленность его действий. Война на Тайване или возле может возникнуть даже случайно. То напряжение, которое создает Китай в проливе между островами и материком, может закончиться несчастным случаем, который может непреднамеренно спровоцировать более масштабный конфликт. Об этом говорит главный дипломат Вашингтона в Тайбэе. Соединенные Штаты глубоко заинтересованы в том, чтобы в проливах и в регионе, в целом в регионе, был мир и стабильность. Именно поэтому мы последовательно призываем КНР избегать принудительных или провокационных действий как в Тайваньском проливе, так и в других районах, например, Южно-Китайском море и у берегов Японии, поскольку провокационные действия по определению опасны. Они чреваты просчетами или несчастными случаями, которые, как вы сказали, могут спровоцировать более широкий конфликт. Соединенные Штаты являются важнейшим международным сторонником Тайваня и поставщиком оружия, несмотря на отсутствие официальных связей с островом. За последние 4 года Китай усилил военное и политическое давление на Тайвань, а в прошлом месяце Пекин провел военные учения вокруг острова после инаугурации президента, которого Китай считает сепаратистом. На складе Гродненской больницы нашли запасы продуктов на 4 года. Правда, срок годности у многих заканчивается через 2 года, а у многих продуктов и вовсе вышел срок годности. И договоры на продолжение поставок именно тех продуктов, которые уже есть, в избытке тоже нашли. Сложно представить, зачем Гродненской больнице такое, если коррупцию отбросить, конечно.
хочу напомнить вам, что мы существуем только благодаря вашей поддержке. Ваше спонсорство, донаты, то, что вы нажимаете кнопочку «Супер спасибо», помогает нам создавать новые и новые видео, и мы призываем вас не останавливаться на том, что сделали уже. Также не останавливайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на наш канал. На этом у меня все. До встречи и хороших вам новостей.